Эхма. Чё и мальчонка-то? Сирота ничейная, прижился тут у меня. Ну что ж, дело Богу угодное. Бабы кость тверже, а на баба захватистей твоей. Вот оно. Твоей ни сзади, ни спереди добра нет. А для моей царь путь надо лить, чтоб взвесить. Взвесить? Врешь! Красоту лопухом, брат, не купишь. А моя баба захватистей твоей. А на мою грудь надо лечь, чтобы взвесить!
Сын, где ты? А моя баба лучше! Будь же ты все проклято. Значит, выходит, я тоже вроде воробья. Либо опять мне куда-нибудь тронуться. Так ведь одинаково везде. Поля да избушки, облака да речушки. Ну и что ж я воробей? А если другой птицей стать, так ведь и в клетке насидишься. Скот какой. Не хочешь. Я же ведь твой отец и есть. Тебе пора давно отцом быть, а ты нет. Я жду, когда только вырасту. Ем только мало. На мне говядина не держится. Приняться не с чего. А что? Детей тогда начну рожать. И буду до самой смерти с ними жить. Пускай у них будет отец. А то у меня нету. Отец бы заплакал по мне, как я по нем плачу, когда ты спишь. Ты мне чужой.
из тюрьмы-то? Поселился в Таволжанке у молодой шахтерской вдовицы. Постепенно женился. В избе скудность, неуправка. Прижались мы в жалобе друг к другу. И не стерпел я. Ушел. Говорю, поплачь теперь, слабая, года два обо мне. А я пойду, откуда пришел. Мать искать, с чужими скучно жить. Тогда будь ты все проклято, буду жить по-своему.